Друзья, прошу прощения за то, что оно будет, видео будет слегка некачественным, потому что мы снимаем его в довольно экстремальных условиях, в довольно экстремальном месте. Поэтому тут будет, будет не очень хороший звук, не очень будет хорошая картинка, но тем не менее я попрошу вас досмотреть видео до конца, поставить лайки и откомментировать. Потому что чем больше вы, мы соберем просмотров на этом видео, тем больше это видео вкинется в просмотр YouTube, и тем больше русских тоже увидят это видео. И, возможно, найдут наше радио Суджа и будут его слушать. Поэтому, друзья, поехали. Друзья, добрый день. Меня зовут Виталий Ковчаренко. Сегодня этот выпуск я покажу, как мы запускаем радио «Свободная Суджа». Мы запускаем радио «Свободная Суджа» на территории Курской области для того, чтобы показать и дать аль альтернативную информацию для жителей России. Я уверен, что мы должны работать и на информационных э фронтах, на информационной стезе, для того, чтобы раскрыть глаза и жителям России, и малым народам России, которых Россия согнала в свою армию и гонит против украинцев. Мы должны и на этой парадигме работать и противодействовать вот это вот махине российской пропаганды. поэтому мы едем и, сегодня мы покажем, как мы запускаем радио «Свободная Суджа». Да, мы уже несколько раз вели трансляцию. Цель этого радио для того, чтобы люди, которые живут оторванной информации которые по факту Россия бросила, развязав войну, хотим им показать, чтобы они услышали то, что действительно происходит в результате действий России, которая развязала войну между Украиной и Россией. Мы хотим показать, что будет, что есть на самом деле и чем, чем оно может обернуться для России. Покажу вам сегодня, как мы едем и запускаем радио «Свободная Суджа». Нормальная дорога даже. Что мы дали вам? Мы дали, ну, если по стандарту, uh -huh. мы оборудование. Угу. Мы знаем, на каких частотах мы вещаем. Угу. Uh Сирочек. -huh. Тебе на эту джазовую частоту? Вообще без разницы. Тогда мы используем две частоты. Маруся FM. угу. другая z Radio. Угу. Для сотен сеть Маруся Белосовисим, Шансон я Шансон пополнить. Белосодие, я не Да. Попалки. Я попал. Я. Пошел уже, да? <Seattle> 97, 98, 98. Отлично, пусть за место шансона слушают <с dive> О, свободный суд. <с rivers> Думаю, что километры 50 на uh -huh. шампи. Отлично. Ну что, стоим, короче, в такая, да? <сувствуем> машину может поедет. Должны себя, своих детей, своих семей. Вот, друзья, за место радио шансона э -э, русские на продолжительности 50, ну, плюс-минус там 5 километров в России слушают за э, место радио Шансона, за место блатной этой романтики они слушают обращение премьер-министра Чеченской Республики Ичкерия в эмиграции Ахмета Закаева. Так что вот так. украинцев это мы воюем за себя и за свою свободу и за свою независимость. И мы стан, станем и становимся на стороне справедливости и правды. Правда сегодня на стороне украинцев. Правда сегодня на стороне Украины. Правда на стороне тех, кто сегодня защищает свои семьи, свою судьбу и свое будущее. И поэтому нам сегодня, чеченцам и ушам, другим представителям кавказских народов, которые а, находятся возраста, в сегодня трошки. в колониальной зависимости. Ну, в общем, друзья, вы видите, вы слышите и видите, как э, работает э, радио Свободная Суджа. Я еще раз напомню, что этот выпуск посвящен чеченцам, так называемым, называемым кадыровцам, которых Россия взяла в свою армию и насильно погнала против э, вооруженных сил Украины. Ну и мы с этим эфиром, мы надеемся, что где-то там, в уме души, они проснутся и вспомнят то, что Россия делала в Чечне буквально еще 15-20 лет назад. Поэтому, друзья, вот так и работает радио «Свободная Суджа». 98, да? Да, да. Я скажу Угу. Пускай через 2 секунды пили. Плюс. Пускаю. Область. По поводу радиоскопа. Тоже вчера обсуждалось на федеральном освещении. История, которая, к сожалению, есть факт. только что вы услышали прямую речь экс-губернатора Курской области Романа Старовойта с признанием фактов мародерства в регионе. Эта запись сделана более месяца назад, а проблема остается нерешенной. Из-за начатой властями Российской Федерации войны против Украины вы подверглись опасностям военного времени. Сейчас вы слушаете обращение представителей Вооруженных сил Украины. Мы враги Путина и его власти, но не испытываем ненависти лично к вам. Мы заинтересованы в скорейшем прекращении войны, а вы в получении компенсации за утерянное имущество и наказание виновных в мародерстве. Для этого нам нужна информация о преступлениях, имена виновных и ответственны за провальную борьбу с мародерством. Друзья, всем хочу сказать, что мы в Судже создали радио «Свободная Суджа». Первые наши эфиры посвящены кадыровцам-чеченцам, которых Россия взяла и насильно погнала в своих рядах против вооруженных сил Украины. И эти эфиры мы им посвящаем. Сейчас вы слышите на фоне играет Тимур Муцараев и его легендарные песни касательно штурма Грозного 1994 года. Поэтому, друзья, мы ворвались на FM-волну российского радио «Шансон». И теперь жители Юга курской области слушают. Не радио шансон, они слушают Тимура Муцураева и про борьбу чеченского народа против российских оккупантов. Ну и вот как это собственно говоря выглядит. Я вам покажу. Так что, друзья, слушайте Радио Свободная Суджа и не слушайте Радио Шансон. Начнем оглашать мы. Для этого нам нужны информации о преступлениях Имена вот так вот друзья мы и запустили радио свободная суджа вот так вот друзья мы и работаем и делаем так чтобы местные э, граждане россии смогли э, сообщить нам о фактах мародерства российской армии мы поможем местным жителям вот так повторяем, если вам известны факты мародерства, то сообщайте о них на чат-бот в сети Telegram Центра национального сопротивления. Найти нас можно через поисковый запрос по ЦНС на сайте Google или через раздел «Контакты» на сайте Центра национального сопротивления Украины. Обязательно используйте VPN.